Добрый вечер, пан Голова. Добрый вечер. Добрый вечер, пан Голова. Добрый вечер. Добрый вечер, пан Голова. Добрый вечер. А что, кума, правда ли говорят, будто бы ты видела, как пана Голову твояченица за чуб припала? Да, не твояченица она ему. Об этом все знают. А кто же, как не твояченица? Я пойду. Спать пора, спать. Пойду. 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 Я не посмотрю на какого-либо голову. Да, конечно, нам голова. Что нам голова? Что мне голова? Конечно, что. Когда я встал тебе голова. Вот, убей меня, Бог. Бог меня убей. Вот кто не то, что. Голова. Голова. Что он думает, дитка, будто ты и у батьки? Что он обливает людей на морозе холодной водой, так и нос поднял? Голова. Thank you.
да горько. Я дрожу. Да не дрожи, моя ясная как. Покажите, любезный молодой, покажите. Давайте потанцуем. Потанцевать. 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 А вот я возьму вас всех, да, и перецелую. Говорил, что хочу жениться, выйти замуж. Притворяется по своему обыкновению глухим. Ничего не слышит, да еще и ругается, что Бог знает, где хожу. Но ты не чужина. Вот тебе слово даю казаться, его ломаю. А тебе легко только слово сказать. И все будет спокойно. Да, да. Thank you.
Бог с ним, моя красавица. Мало ли чего не расскажет баба. Ну, расскажи, расскажи. Ты себя только потревожишь, станешь бояться и не заснется тебе спокойно. Я не буду бояться. Я буду спокойно спать ночью. А вот теперь, если не расскажешь, я стану мучиться до дома. Ну, легко. Расскажи, расскажи. Видно, правду говорят люди, что у девушек сидит черт, подстрекающий их любопытство. Ну, слушай. Ну? Давно, моя сердце, в этом доме жил сотник. У сотника была дочка, ясная панна. Белая, как снег, как твое личико. Сотникова жена умерла, и надумал от них жениться на другой. Будешь ли ты меня, батька, нежить, как прежде, когда возьмешь другую жену? Буду, дочь, буду еще пуще прежнего прижимать тебя к сердцу. Привез сотник молодую жену в новый дом. Хороша была молодая жена, румяна и бела была молодая жена. Но только так страшно она взглянула в свою падчерицу, что та вскрикнула ее увидавши. Настала ночь. Горько сделалась панночке. Стала плакать. Глядит, страшная черная кошка горит, и железные когти стучат по полу. В испуге вскочила панночка на лавку. Кошка за ней. Панночка на лежанку. Кошка туда. И вдруг... Ну да, бросилась ей на шею, стала ее душить. Криком оторвавшись от себя, бросила ее на пол. Вновь крадется страшная черная кошка. Тоска взяла панночку, а на стене висела отцовская сабля. Схватила ее, брякнула по полу. Лапа с железными когтями отскочила, а кошка с визгом пропала в темном углу. На третий день только вышла мачуха своей светлицы с перевязанной рукой. Догадалась панночка, что мачуха ее ведьма. А на пятый день выгнал сотник свою дочь из дому. И куска хлеба не дал на дорогу. Зарыдала панночка. Видишь, вон высокий берег. С того берега бросилась панночка в воду, и с той поры не стало ее на свете. А ведьма? Ведьма? Старухи выдумали, что утопленник в лунную ночь выходит в панский сад греться на них. И что панночка среди них сделалась главной. Однажды увидела панночка возле пруда мачеху. Бросилась к ней
и с криком затащила ее в воду. Мачеха обратилась в утопленницу. И с той поры панночка ночью всматривается в лицо утопленницам, стараясь узнать, которая из них ведьма. Но до сих пор не узнала. Вот, моя Галя, что рассказывают старые люди. В доме этом давно никто не живет, а теперешний пан на этом месте хочет ставить винниц и нарочно прислал сюда винокура. Ну, спи спокойно, Галя, и не думай об этих бабских выдумках. Прощай, Галя. Прощай, Галя. Ну, в кому лукосось? Если я встречу его когда-нибудь у тебя, я его выдеру за шум. Как он мне стыдно. Я никогда не поверю, чтобы вы меня любили. Знаю. Левко наговорил много тебе пустяков и скружил тебе голову. Но я дам себе знать, Левку. Попробует он собачий сын, каковы у меня кулаки. Хотел бы я знать, какая-то шельма похваляет. Прощай, Ганна! Прощай, красавец! Прощай, сорванцы! Проклятые сорванцы! Любимая! Чёртовы дети попрессовали, как мухи к мёду! Дам я вам, Ганна! Чёртовы дети! Ай да батька! Ну подожди, старый хрен. Ты у меня будешь знать, как шататься под окнами чужих невест. Эй, хлопцы! Хлопцы! Согласны вы сегодня побесить голову? Твоего батька? Ну да, голову. Согласны. Что он думает себе? Он управляет нами, как гетьман. А у того, он управляет нами, как все равно своими хлопьями. Раньше подъезжай до девчата в нашей. И до сели нет, нету смысливой девки, за которой не волочился. Все что-то нудно кажется, если не удастся погулять как следует в ночи. Или таких штук настроить. Прямо будто я потерял шапку или люльку. Одно слово, не казак, да и только. Хлопцы! Хлопцы, а докажем нашему голове, что мы вольные казаки? Докажем, а? Докажем! Докажем! Фу. Докажем! Эй, гуляй! Ой, оп, оп!
дядя Колесик, а где ваша хата? Где ваша хата? Ваша хата. Ах, моя хата. Моя хата. Моя хата там. Там. Хлоп, а покажем-ка, где его хата. А? Покажем. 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 Этих проклятых названий годов. Хоч умей, не виговорю. Ну, году. Комиссару тогдашнему ледачему дан был приказ выбрать из казаков, который был бы посвящённее им всех. О, проводники... И скоро же вы с вас думаете поставить вашу винокурню? Покрову? Да я готов поставить бог знает что, если пан Голова не будет писать ногами немецкие крендели по дороге. Дай бог! Теперь еще, слава богу, винит развелось немного. А вот старое время, когда я провожал царицу по Переяславской дороге... Ну, сват! Вспомнил время. И ты, сват, все это время будешь жить у нас? Без жены? А для чего она мне? Другое дело, если бы было что доброе... Будь то не хороша. Ну, так тебе хороша, старая бит. Старялся в морщинах, будто выпотрошенный кошелек. Вот я и дома. Видно, сажена не крепка у головы. Вдруг рассыпались оплетки в голове у головы. Славная песня, славная. Скверно только, что голову упоминают стойными словами. Медаль. Гуляй, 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 гуля
жмется девка в дуре. Дуре! Хоть и губки, дед и крив. Карпо, открывай комору. Мы его в темную комору. А там разбудишь писаря, соберешь десятки. Переловим всех этих буяров. И сегодня же резолюцию учим. Бежи хоть чертом, не только бабой. Сиди там. Меня, брат, не проведешь. Пошли за пана писаря. О, о! А я тебе, пан писарь. А я к твоей милости, пан голова. Чудеса творятся у нас, пан писарь. Чудные дела, пан голова. А что? Лоб сидеть. Твою милость величают такими словами, сказать стыдно. Будьте здоровы. Хотел было приструнить их, да все разбежались. Самый главный, однако, не увернулся от нас. Распевает теперь в той самой хате, где холодников держит. А во что он одет, пан Питер? В черном вывороченном тулупе, собачий сын, пан голова. А не врешь ли ты, пан Питер? Что, если этот сорванец сидит теперь у меня в комбуре? Нет, пан голова, ты сам не во гнев, будь сказано, погрешил немного. Идем посмотрим. Пойдем. Хоть капля воздуха дотолкнул меня в темную комору. Ну разве я не кричала, что это я? Сходил, проклятый медведь, за нежрезными лапами и толкают, чтоб тебе там встретить черти толкали. Фу. Да, теперь я вижу, что это ты. Что скажешь, пан Питер? Не шельма этот проклятый сервиру? Шельма, пан голова. Нет. Пора нам всех этих повест пришколить хорошенько. Давно пора, давно пора. Они, пока... дурни, забрали себе в воду. Ой, черт, я почудился. Крик свояченец. Пустой сват. Тысячу этих проклятых названий годов. Хочу день не выговорить. Ну, году. Комиссару тогдашнему ледачему дан был приказ выбрать из казаков, который был бы посмышленнее всех. О, проводники к царице. Что и говорить, пан голова. Всем известно, как ты заслужил царскую ласку. И целых два дня просидел на козлах рядом с ее. Истинно так. Узнаю, что значит власть. От кого же голова поставить? Как не оставят?
Летим! Слава! Беги! Властью. Властью пана головы, повелением пана писаря. Поставлен. А? Поставлен. Поставлен здесь верным сторожем. Доброго здоровья. А теперь сознайся, пан голова. Хватил немножко на душу греха, сказав, что поймал этого сорванца в вывороченном тулупе. Провались они. Мне непременно нужно знать, какая то шельма в вывороченном тулупе. Это, видно, проворная пита. Этакого человека не худо на всякий случай и привинницы держать. Ищем, а? Карпов. Назад! Господа! Это сатана! Стойте, стойте! Дайте огня! Живее огня! Ты пожалею казенную хату! Зажигай ее! Зажигай! Чтобы костей чертовой при осталось на земле! Что вы, братцы? От простого огня ведьма не загорится! Только огонь из люльки может зажечь ее. Я сейчас все уложу. Живей, живей, зажигай. Живей, живей, зажигай. Живей, зажигай. Постойте, братцы. Может быть, это и не сатана. Зачем нам чужака брать? Сатана, сатана, зажигай. О, слышь, кто ж так ты, сатана? Пан голова, то если оно, то есть то, что сидит там, согласится положить на себя крестное знамение. Это верный знак, что ничего. Попробуем, пан голова. Попробуй, пан голова. Чур меня, сатана. Если не пошевелишься с места, мы отопрем дверь. Перекрестись. Твой черт, то, что это твоя шелест. Добро, одноглазый сатана, я знаю твою мысль. Ты хотел, ты рад по случаю испечь меня, чтобы свободнее было волочиться за девчатами, чтобы некому было видеть, как дурачится святой дед. Ты думаешь, я не знаю, о чем ты говорил сегодня вечером с Ганной? Я знаю все. Мне трудно пролиться не такой бестолковой башке, как твоя. Я долго терплю. Ну, теперь не прогневайся! Какая нечистая сила затащила тебя в эту конуру? Там впихнули! Ну вот! Кума, кума, кума! Нет. Тут не на шутку сатана вмешал. Дьявола выворочили в тулупе! Подавай! Подавай его сюда! Давай! Подавай! Вот! Вот! Давай, давай! Вот он! Поймай его! Давай, подавай! С ума! Это ж пьяный колени! Нет! Это не я! Что за пропасть? Был в наших руках! Был под головой! В переулке схватили проклятые хлопцы и стали дергать, ну вот и поймали ворону. Ворону? Властью моей, мирян, дается повеление изловить ей же мир всего разбойника, а он им образом из тех, кого найдете на улицу, и привести на расправу ко мне. Бегите! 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 Thank you.
Я ничего не пожалею для тебя. У меня есть дурка, пишите и шелка, корабль. Я подарю тебе пояс, унизанный жемчугом. У меня золото есть. Найди мне мать. Она страшная ведьма. Она мучила меня. Посмотри на лицо. Она вывела румянец своими нечистыми чарами со щек моих. Смотри. Они ни за что не смоют все эти синие пятна от когтей ее. Посмотри на белые ноги мои. Они много ходили. Не по коврам только. По лесу горячему, по терновнику колючему они ходили. А очи мои, они не глядят от слез. Найди мне ее пару. Найди мне мою мать. Я на все для тебя готов, моя ясная. Но как? Где ее найти? Она здесь. Она играет в хороводе среди моих девушек и греется на ней. Но она лукавая и хитра. Она приняла на себя вид утопленный. Но я знаю, я слышу, она мне тяжело. Из-за нее я лавок легко и вольно покрыть. Я тону и падаю на дно. Отыщи ее, папа. Thank you.
я буду вороном. Хватай его, окружай. Чего струсили? Держу за клач, что это человек, а не черт. Нас десяток? Нас два десятка. Кидывай-ка, приятель, свою страшную личину. Полно тебе дурачек людей. Левко? Сын? Это ты, слабаший сын? Иш! Песовское отродье. А я думаю, какая это шельма, какой-то вывороченный дьявол с той штуки. А это выходит все ты. Сказать его. Постойте, батька. Велено передать вам эту записку. Это записка теперь. Сказать его. Пан голова. Старого рука. От комиссара. От комиссара. Да, от комиссара. Читай. Что там пишет комиссар? Читай, пан Питер. Приказ. Голове Евтуху Макогоненко, дошло до нас, что ты старый дурак. Что-что? Старый дурак. Вот ей-богу, ничего не слышу. Дошло до нас, что ты старый стой, дурак. Стой, стой. Я хоть и не слышу, однако знаю, что главного тут дела еще нет. Читай дальше. Старый дурак, вследствие того приказываю тебе сейчас же женить твоего сына Левка Макогоненко на казачке вашего же села Ганне Петриченковой. Новым паничам
хотя бы они приехали прямо из казенной палаты. Если же по приезде моем найду онное приказание мое не приведенным в исполнение, то тебя одного потребую к ответу. Комиссар, отставной поручик Кузьма Деркач Лишпановский. Пан голова. Слышали? Слышали вы? Там все спросят головы. И поэтому слушаться. Беспрекословно слушаться. А не то прошу извинить. А тебя вследствие приказания комиссара я женю. Хоть чудно мне, как это дошло до него? Где ты взял эту записку? А я отлучался в город и встретил комиссара, вылезавшего из брички. Узнавши, что я из нашего села, он дал мне эту записку и велел еще на словах сказать, что на обратном пути заедет к нам обедать. Это он говорил? Говорил. Слышали? Комиссар там твоею особою приедет к нашему брату, то есть ко мне обедать. О! Комиссар приедет ко мне на обед. Как думаешь, пан писарь Святослав, это не совсем пустая честь. Еще столько могу припомнить. Ни один голова не угощал комиссара обедом. Не всякий голова голове чета. О! Нужно бы для именитого гостя дать приказ, чтобы с каждой хаты принесли по цыпленку. Нужно бы. Сало. Нужно бы. Полотна. Нужно бы. Нужно бы. Ну и еще кое-что. Еще батько, кое-что. А когда же свадьба? Дал бы я тебе свадьбу. Ну, для именитого гостя завтра вас Бог обвенчает. Только наперед попробуешь у меня на гайки. Да. Сегодняшний случай припомнил мне то время, когда я... Ну, теперь будет рассказывать, как вез старицу. Старицу Пясловской дороги. И целых 3 дня сидел на козлах рядом с самим кучером. Где же она, моя хата? Там.